Мне не все равно. История с хорошим концом. Кто-то до сих пор считает, что гадить лесу можно безнаказанно. Они либо не верят, что их поймают, либо думают, что кто-то другой за них уберет. Мне понадобилась неделя, чтобы их выследить. И вот так моя история с отловом негодяев на этот момент закончилась хорошо. Они думали, что останутся незамеченными. Попались на горячем, когда пытались избавиться от очередной машины с отходами. Им пришлось вывозить даже то, что набросали дачники. И это было заслуженное наказание. Лес – это не бездонная мусорка, а живой организм, который нуждается в нашей заботе и уважении. Грустно, что некоторые люди этого не понимают, потому что пока это понимание не придет к каждому, нам придется и дальше бороться с этой бессмысленной войной против природы.